Вот рецепт, который вы не купите ни за какие деньги, а ведь его секрет растет прямо у нас под ногами. Речь идет о простом подорожнике, о целебной силе которого знали еще наши предки. Возьмите несколько растений прямо с корнем, тщательно промойте и нарежьте их в ступку. Для усиления эффекта добавьте 3 ломтика свежего имбиря. Теперь хорошо все измельчите до состояния однородной каши. Отожмите полученную массу через марлю, чтобы получить чистый сок. В этот целебный сок добавьте ложку натурального меда и разбавьте теплой чистой водой. Перемешайте. Наложите получившийся компресс на больное колено, плотно оберните пищевой пленкой и оставьте на пару часов. Эта простая, но мощная примочка отлично снимает отек, убирает боль и возвращает легкость движения. А все народные рецепты я собрал в одном месте и выложил по ссылке в описании профиля.